Новини міста жовті води від 29 березня. Жовтоводська поліція затримала злодія, який займався розкраданням міських ліфтів. Нагадаємо, що протягом минулого тижня ще кілька ліфтів були розібрані. Ці злочини скоював 29-річний, раніше судимий, мешканець міста. Докладніше про цю та інші події, що сталися в місті, ми розмовляли з заступником начальника Жовтоводської поліції Олександром Горбуновим. 17 числа у нас действительно были факты хищения катушек с лифтов. И, и продолжалось, оно, по-моему, по 22 число было закомплектовано 6 лифтов. На данный момент человек, гражданин, ранее судимый, установлен. Житель города Желтый вод Сам живет в девятиэтажном доме. Працює? Да, он на, в настоящее время работает. Где-то два месяца назад устроился на работу. Занимается кражами, с целью наживы. Я считаю так, так как он на одной катушке зарабатывал около 300-400 гривен. за 10 дней считайте, что он заработал 2400 гривен. Да? Потратил он их сразу на свои нужды. Ну, как он Рассказывают это все для жены и ребенка, но ну, есть и другая сторона медали. Но на данный момент мы не можем его привлечь к уголовной ответственности в связи с тем, что нам Никопольтех сервис не предоставил пакет документов, так как на балансе лифты стоят у них. Нам по ЖРУ прислало отношения, но они не являются властниками данных лифтов. И нам мы сделали запросы. И представьте, 17 числа нет до сих пор пакета документов. Сегодня у нас 29, да? До 29 нет пакета документов. Но я думаю, мы документы в ближайшие дни истребуем, хотя они заинтересованы, чтобы мы привлекли к ответственности. У нас изъяты все вещественные доказательства, где он разбирал эти катушки, Взяты инструменты, которые, которыми он взламывал двери в лифтовую, взят и обмотка катушки. Ну, у нас есть полный пакет, его люди опознают, куда он сбывал. Три катушки, они, каждая катушка весом 4 и 200 грамм. Лицам цыганской национальности сдал, которые всего его слову проезжали мимо на автомобиле и три катушки он сдал охраннику массива человек купил тоже так же с целью на наживы в себе перепродать так как цена у него была заниженная мы взяли одну только катушку из шести но они все равно уже непригодные к эксплуатации размотаны полностью разбиты Даної катушки. Їх ніхто не відреставрує і не відремонтує. Ще одна трагічна подія сталася в місті на минулому тижні. З вікна дев'ятого поверху випав молодий хлопець і розбився на смерть. Правоохоронці коментують ситуацію. 24-го около 10 часов 10 минут на діжовий час. <рес> Отделение полиции поступил телефон звонок о том, что на девятом этаже улице Грушевского происходят какие-то непонятные толкания, скажем, между неизвестными людьми. На место происшествия выехала следственная оперативная группа, но это уже оказалось было поздно. В ходе проведения предварительного осмотра и опроса жителей было установлено. В данной квартире проживает отец, мать и ихний сын, 19-летний, который состоит на учете психиатра и лечился в психиатрической больнице города Крыворога. В этот день отец вышел на улицу по своим делам, а мать осталась с сыном. У сына начались обострения, и со слов родственника он пошел на балкон. Мать увидев это за ним пошла, начала ну, уже как бы сказать перешагнул барьер. То есть балкон, и она пыталась его удержать за штаны. Видел это отец на улице, находившийся. Быстро поднялся наверх и тоже пытался его поднять. Но не сумели они это сделать. Он Все-таки соскользнул и упал с девятого этажа. По тому факту возбуждено кримінальне провадження, конечно, по статті 115, части 1, Самоубийство, доведение до самоубийства или самоубийство это будем встановлювати. Ходять по місту чутки, що на минулому тижні полк «Дніпро-1» проводив боротьбу з незаконними пунктами прийому металобрухту. Да, Мм, після цього наша наше слідчо-оперативною групою виїжджало і дальше документувало. А скільки пунктів вони об'їздили? Это я не можу знати, сколько они об'їздили. У нас всего два зареєстровано. Зареєстровані в єдиний в єдиний реєстр досудних розслідувань. По статті 213, да. Да, за їх участю. Продовжуються і пограбування перехожих на Жовтоводських вулицях. Останній випадок стався 22 березня близько дев'ятої години вечора на вулиці Кропоткіна Жінка йшла по вулиці города Жовтих вод. рывка рив... Ні... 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 вырвал сумочку, в которой находился мобільний телефон і скрився. она не запомнила, так как це было и долі секунди. Ну над этим будемо работать. Триває розслідування крадіжок ліхтарів, які продовжують зникати на бульварі Свободи. Наразі немає вже 11 ліхтарів. Є інформація. Е, дані фонари стоять близько півтори тисячі гривень, да Люди знайшли збит десь. то І даже, может быть, люди вже поставили себе їх дома. Ось во дворах. Просто треба встановити, эти стоять, Они далеко не уехали, они в городі жовтого говорили і про адміністративні правопорушення, які поліція фіксує в місті кожен тиждень. За що найчастіше попадаються на гарячому жовтовоці, і чим це закінчується? Чи є реально люди, які вже заплатили штраф? за то, что скоили и за что саме. Да, действительно, люди оплачивают штрафы, но очень мало. У нас за этот период составлено около 56 протоколов, но из них считайте, что около 10 человек заплатили штрафы, и то они минимальные. За, за курение, за, за распитие спиртных напитков, в основном либо э, мелкое хулиганство Но в основном у нас 51 административного кодекса э, Мелкая кража это принимает решение суд Они в суд несут штраф По 152 наруш, нарушение благоустроя Направляется на администрацию Где э, принимает решение админкомиссия Выносит штраф Либо предупреждает Не люди оплачують туди. Ну, в случае, якщо не уплачивает чоловік штраф, ми направляємо матеріали на юстицию для принудительного гражданина денежных средств. Щодо благоустрою, зараз міська влада рекомендує боротися з порушниками, а також шляхом адміністративних штрафів. Смотрите, поразі сторони по-разному можна. Это і винос мусора, да? Либо оставление мусора возле своего же, своего жилого дома. Своего жилого дома. Ну, Люди выставляют, да, например, там, и не убирают уже. Ж оно имеет запах. А як вы действительно, кто сам выконо? Она находится возле домовладения, например, да? Ну даже можно даже, даже можно составить на Пжирову административный протокол, на улице Петровского. Скільки листів? З якого періоду лежать? Та якщо з приватними домовладіннями справа зрозуміла, то в багатоквартирних будинках знайти порушника чистоти не так вже й легко. Це має чоловік, свідетель бути якийсь. Я ж не можу доказати, що це іменно мусор приналежить Іванову Івану Івановичу. Якщо ніхто не бачив, що він навіть вибросив його, треба пожирово вибирати тоді. А якщо є конкретне лицо, яке вказує на лицо, что видела, да. И делала замечание даже ему, что, зачем ты, Иван Иванович, это делаешь. Найти хотя бы одного свидетеля, двух желательно. И тогда административный протокол составляется на человека. Хочет он или не хочет, может быть, без подписи его, в присутствии понятых составить, направить, опять же, на админкомиссию для принятия решения и привлечения к административной ответственности. Є й приємні новини: нарешті в місті припинились випадки телефонного шахрайства. Багаторазові заклики правоохоронців. Люди нарешті почули і більше не вірять незнайомцям, які вимагають у них гроші по телефону.